вся эта работа обошлась клиенту в 1,5 миллиона рублей. Здесь есть один интересный дизайнерский элемент. Облицовка этого камина стоила больше 1 миллиона рублей. И эта комплектация на площадь 280 квадратов является минимальной, но крайне эффективной. А это комната место любви, верности и исполнения тайных желаний. Как вы думаете, что это за комната? Камин за 1 миллион рублей. Понты или необходимость? На это нет однозначного ответа, но я думаю, каждый из вас согласится с тем, что это является основной точкой притяжения в любом доме, который создает вокруг себя уют и невероятно крутую атмосферу. Но мы здесь, друзья, не только ради камина. Я сейчас нахожусь в 4-этажном доме площадью 280 квадратных метров, в котором мы с нашей командой сделали ремонт по дизайн-проекту. И помимо камина я вам покажу еще много интересных дизайнерских решений, которые мы реализовали в данном проекте. Но перед началом ролика обязательно подпишитесь на мой канал для того, чтобы не пропускать новые выпуски. Керамогранит уложен на всем первом этаже. И кто бы что ни говорил, но это одно из самых долговечных напольных покрытий, которое абсолютно не боится никаких царапин, трещин и всего остального. Конечно, если точечно на него что-то не ронять. Но что надо учесть при самом начале его укладки, это определиться с клиентом, нужны ли под ним теплые полы, так как по сравнению с другими напольными покрытиями он является одним из самых холодных. Здесь у клиента на первом этаже теплых полов мы не делали. И на это есть одна весомая причина. Потому что под нами находится еще один этаж. И плита перекрытия, она подогреваемая. То есть она не холодная, как обычно это бывает в одноэтажных домах. Поэтому теплый пол мы здесь не делали. А после того, как провели все необходимые трубы отопления, трассы, которые проходят под нашей плиткой, дополнительно подогревают наш керамогранит, и ходить по нему максимально комфортно. Посмотрите на этот плавный переход с полов на наши стены. Здесь портал, и он тоже обрамлен керамогранитом. Но для того, чтобы стык нашей отделки и керамогранита сделать идеальным, этот угол запиливается под 45 градусов, и здесь уже малярными составами подходит к нему вплотную, что дает дополнительную защиту в последующей эксплуатации. И помимо стандартной укладки керамогранита, перед нами стояла одна из самых сложных задач. Это смонтировать лист керамогранита на стену размером 2,5 на 3,5 метра. И для того, чтобы это сделать, нам необходимо было демонтировать часть несущей стены и монолитного перекрытия. И вся эта работа обошлась клиенту в 1,5 миллиона рублей, если бы мы не предложили альтернативное решение. А именно воссоздать этот рисунок руками мастера-декоратора. Это, друзья, ручная работа, и она стоила почти в 10 раз дешевле, чем ранее предложенный вариант. Всего 200 тысяч рублей. Вы только посмотрите на эти великолепные интернациональные люстры. Каждая из них завезена из разных уголков нашей вселенной. А именно Франция, Бельгия, Италия, Озон. Это вырежу. В сравнительном анализе облицовка этого камина из дикого камня либо мрамора стоила больше 1 миллиона рублей. И это только облицовка, работы и материалы, чтобы обшить его. Мы же в свою очередь применили керамогранит, и он вышел заказчику в 3 раза дешевле. Работа и материалы. Теперь мы находимся на кухне по индивидуальному заказу. Что у нас здесь есть? Доводчики. Блюм. Смеситель. С гибким изливом. Газовая плита. Смэк. Двери. С доводчиком. Люстра. Дорогая. Столешница. Каменная. Холодильник. С холодом. Подсветка. Нейтральная. Сногсшибательная ванна на первом этаже. В нее мы уместили все самое необходимое. Раковина, вместительный шкафчик, инсталляция системой... Как она там? Система называется-то? Торнадо.
Оператору спасибо. Ванная, полочки из плитки и наш любимый экранчик, в который не врезаются ноги. Все ставят себе перила на лестницу, но мы отходим от стандартных решений. Только посмотрите, как мы заменили данное зонирование. Это обычный трубоквадрат 40 на 40, который идеально сочетается, придает определенное разграничение данных зон, а поручни, которые крайне необходимы при любой лестнице, мы установили на противоположную стену. А вы заметили это сочетание вертикального радиатора, поручня, перила? Вы думаете, это все просто так? Нет, это задумка дизайнера. Это все воплощение проекта, гармония всех элементов, находящихся рядом с друг другом. Декоративка везде, кроме потолка. Там покраска. А это кинозал. И здесь заказчик будет получать удовольствие не только от проделанного ремонта, но и акустическое удовольствие. Наслаждайтесь со мной. При проектировании вашего дома необходимо закладывать отдельную комнату для котельной, потому что в квартирах мы обходимся двумя счетчиками и вот таким пространством для фильтров. Но в домах необходимо предусматривать все намного иначе. И эта комплектация на площадь 280 квадратов является минимальной, но крайне эффективной. А если, к примеру, у вас еще есть бассейн, система фильтрации, теплые полы, то это пространство увеличивается примерно в 2 раза. Добавляем еще туда систему вентиляции и кондиционирования, и в принципе все это пространство может быть заполнено только под технические нужды. Прачечная. Это помещение должно быть максимально эффективным, поэтому 90% этой площади заняты стеллажами, куда можно будет положить все самое необходимое. Подсветка здесь служит исключительно как предмет интерьера и не обладает большим функционалом. В этот угол мы разместили электрический полотенцесушитель. Несмотря на то, что имеется отдельная сушилка, все равно так или иначе надо будет что-то сюда вешать, чтобы подсушить. И также на -1 этаже предусмотрен санузел, для того, чтобы не подниматься этажами выше. И вот конкретно здесь, на -1 этаже, я бы настоятельно рекомендовал делать водяные теплые полы, так как здесь покрытие керамогранита. Если вы не любитель шерстяных носков или тапочек, ходить здесь будет, мягко говоря, не очень комфортно. Но теплых полов, так же как и во всем доме, здесь не было заложено, потому что заказчик любитель ковров, и его абсолютно не смущает тот факт, что керамогранит намного холоднее, чем этажами выше. На 2 этаже имеется 5 комнат, и первая из них это гардероб. Он достаточно вместительный, 7 квадратных метров, и в него с легкостью заказчик сможет расположить все самое необходимое. Ну а мы с вами переходим в первую комнату, и это детская. Заказчик позаботился о своих внуков, предоставив им такое комфортное пространство. Здесь есть один интересный дизайнерский элемент, это портал, который соединяется с последующим с 2 стеллажами, на которых будут находиться книжки, и дети с легкостью смогут выполнять домашние задания, либо просто читать полезную литературу. А теперь мы с вами заходим в кабинет хозяина дома. В прошлом выпуске я вам показывал, как мы инкрустировали теневые профиля в стены для того, чтобы придать данному интерьеру особый строгий вид. Сейчас комната в полном завершенном своем исполнении, поэтому вы лично можете убедиться, насколько столь незначительные элементы могут подчеркнуть данный интерьер. И эта комната несет в себе еще одно очень весомое преимущество, потому что отсюда мы попадаем на балкон, который открывает нам красивый вид из окна, где можно просто посидеть, отдохнуть, посмотреть на солнышко или на закат и вновь вернуться к работе. А эта комната – место любви, верности и исполнения тайных желаний. Как вы думаете, что это за комната? Правильно, это спальня. И она у нас выражена в таких интересных классических тонах с добавлением светильников бра, и впереди меня установлен большой встраиваемый шкаф.
который позволит разместить не только спальные принадлежности и какие-то вещи, но и остальные предметы вашего гардероба по необходимости. Кстати, может, кто-то обратил внимание, в каждой комнате у нас установлен вот такой черный терморегулятор. И его прямое предназначение – это регулировка радиатора отопления по заданной температуре. Мало кто об этом знает, но эта вещь крайне полезная в быту. Как вы поняли, мы сейчас находимся в ванной комнате. Но это не обычная ванная комната, так как здесь нет ванны, а присутствует душ. И душ не простой, а бодрящий. Потому что как только стоит его открыть, даже с утра в полусонном состоянии вы уже приходите в себя, а заходя в него и закрывая дверку, уже и мыться не надо. Поэтому поугорали сейчас. Это не входит в нашу программу. Но на самом деле все это шутки, потому что дверь новая, и ей еще никто не пользовался. По мере проживания, буквально через недельку, все эти скрипы пройдут, так как резинка расходится по своей рельсе. Так, во всяком случае, нам сказал производитель данного изделия. Она настолько безопасная, что можно закрытыми глазами и задом пятиться. Третий этаж – зона рефлексии, там, где можно просто побыть наедине с собой, разгрузиться, расслабиться, подумать о чем-то великом в столь уютной, теплой атмосфере. Все стены здесь у нас обшиты вагонкой в светлых тонах. Кстати, обращаю ваше внимание на перила лестницы, в каких сочетаниях, оттенках они выполнены. И это не просто так. Изначально конструктив лестницы подразумевал собой поручень и деревянные балясины. Но после того, как к заказчику приехали его внуки, а они маленькие и очень энергичные, возникли риски того, что они могут через эти балясины проскочить и, соответственно, упасть вниз. Именно поэтому было принято решение установить между деревянными балясинами встраиваемые металлические, которые мы хотели изначально покрасить в цвет лестницы, но после совместно с заказчиком отказались от этой идеи, так как данный стиль достаточно гармонично смотрится, и мне, во всяком случае, вместе с заказчиком очень нравится. А вот насколько вам подошла эта концепция и заходит, пожалуйста, напишите в комментарии. Но все хорошее рано или поздно заканчивается, как и наша работа на данном объекте. И теперь этот камин будет радовать исключительно наших заказчиков, а я ухожу отсюда с теплыми чувствами и моральным удовлетворением от проделанной работы. Увидимся в следующих выпусках.